Спать охота, капец. Ты ложись, ложись, браток. Ну давай. Ты спи, спи, спи. Зои и мухи спать мешают. Мы их убьем. А ну давай. Вот, гляди. Видал? Да что ж такое? Опять? О, спорим, что в эту муху попаду уже я. А ну давай. Вот, гляди. Ты слышал этот ужасный грохот? Эта муха была здоровая, как тролль. Обожди. Так это и был тролль? Дружище, ты убил тролля с одного выстрела. Ух ты, вот это я крут. Офигеть, какой он здоровый, никогда не видел прежде такого. И что мы будем с этой тушей делать? Как что? Будем сдирать с него шкуру, она знаешь, сколько золота стоит? Погоди-ка, больше кусок шкуры нужно отдать мне, так как это я его убил. Да если б не я, ты б даже бы не знал, кого ты убил. Отдай мою шкуру, мразь. Дулю с маком. Говно, я тебя ща убью. Я уже не охотник, я зверь, бля. Халявная шкура без присмотра. Почему бы, собственно, и нет? У Бориски сегодня счастливый день. Повезло мне с этими лохами. Эх, остались мы ни с чем. Стоим с тобой тут, а как два фуфела. Это послужит нам уроком, братишка. Никакая шкура не должна нас ссорить. Хм, звучит даже немного двусмысленно. Так и да. Ладно, пойду, наверное, спать. А то ты мне здорово по голове настучал. Ты понял? Ты понял? Никогда не ссорься с братишкой из-за шкуры. Никогда. Ну все там, а я к Тулху. Не косячьте, ребятки, ёпты.